Ежедневно у нас в зоне АТО находится постоянно около 24 групп разминирования. Они в, каждой, в каждом секторе по 4-5 по группы. Количество групп 4 человека плюс кинолог с собакой в каждой группе. Ежедневно выезжают наши саперы работать на, в, районе, в районе первого рубежа на передовой, по сути дела. Постоянно снимают растяжки. Также обнаруживают э, мины различного типа, Какого? как правило противопехотные, противотанковые и э, так называемые СВП, а, то есть э, всевозможные пристрои, которые делаются э, скажем так, руками боевиков. Используют всевозможные подручные средства, начиная от пластиковых бутылок, там консервных банок, заканчивая электронными приспособлениями, мобильными телефонами

Размещение остается, только в линии, первое мешовое вы делали на и на второй этого материала. Предварительно в начале этого проекта вы помните то время, когда это была зима, когда постоянно муссировались и в средствах массовой информации забрасывались различные легенды о том, что вот только-только сойдет снег и русские попрут, вот-вот только вылезет зеленка и начнется страшное, то есть попыт попытки дестабилизировать моральный дух бойцов. Вот в это время принимались основные решения о выделении этих средств, и было выделено 850 миллионов гривен на строительство всех фортификационных сооружений. А я напоминаю, это три линии фортификационных сооружений. Каждый в опыте 40 гектаров. Это не просто какая-то земляночка, что, в принципе, мы видели потом в некоторых не очень дружественных СМИ, когда фотографировали непонятно что и говорили, вот сюда потратили миллион. Нет, в опыте 40 гектаров. Это почти 40 тонн железобетонных сооружений, только металла 40 тонн железобетонных сооружений, в железобетонных сооружениях. Это очень большие э, траты. Европа. Вы пришли, как-то, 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 как Ну як служба, я... так і сколько буде. Можете казати все, що хочете, кому хочете, хоче, такого. Ну, додому поза. Да. Ну як це що? Ну там землянка, там. Ну ви були, дивилися там. Ну просто землянка, бункер і що там. Осипається грунт, сирость. Там гадюки можуть заповзати, там змії всякі. А тут болі молі сирості нічого нема. Міна? Міна, так. Да. Чтобы было признание. Ну, okay. mm -hmm.